порядке с Симбочкой. Еще раз всем привет. Ладно, не будем тянуть. Пошлите играть уже. Так, первый уровень. Что у нас там ждет? Так, в первом уровне у нас домик. Так, пожали. Куда подальше? Да. Так, аккуратно. Нет такого. Так, надо спасти Були. Хоть я его и ненавижу. А я знаю, где я прячусь. Ты просто не знаешь. Ура, мы выиграли. Победу продолжить. О, за рекламу можно сказать. А кем я могу стать? Э-э-э. Так, вот так вот. Спасаем тигра. Морды же заметили. Були! А, блин, Були мы не можем спасти. Ура, мы выиграли! Ура, ура! Так. Ну это нечестно. Пожалуйста, пожалуйста. Куда мы идем? Туда. Давай туда. Хватает. Ладно, идем дальше. Так, мы вообще отсюда выбрали. Играть. Мяу-мяу. Мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. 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 Почему я дуб? Не знаю, где стать идея. Еще ключик. Все, это... Нет. Так. Так. Ура, я выиграл. Снова выиграл. Так, открыть сундук. Только заговорил.
Так, ну мне выпало пол шапочки лягушки. Ну да ладно. Дальше. Это следующий уровень. Так. Идем. Почему хозяин такой плохой? Були, где же вы? Кайто, иду спасать тебя. Так, все, спасли Кайто. Слава богу, что Мурзой выжила, потому что Мурзой нашли бы. Я бы ее и так первым. Ты что это? Так, ну все, мы идем. Скоро мы дойдем до пляжного уровня, 2 уровня. Так, все. Мы снова дома. А кто я? Хоп, хоп. Блин. Нет, это я. О, тигр. Все, спасай тигр. Блин, меня поймали. Хайт-сик. Играть. Так, сколько у меня монеточек, блин. До сих пор не могу. Ой, я Були один раз освободил. А, так мне 25 раз нужно освободить Бенчика. Пожалуйста, Бенчик. Мне нужен Бенчик. Бенчик, пожалуйста. Будь тут. Бенчик, хоть бы тебя поймали, я тебя спасу. Хотя нет, я могу сам стать вот. Так. Я проснулся и сразу нашел Бенчика, ура! Так, тут никого нет. Вот тут. Кто-то есть. Були! Привет! Так, чика. Так, это нельзя спускать. Сразу 2 нажал. Высока. Какая-то подозрительно. Привет, Мурзды. Так, тут никого нет. Так, музыка подозрительно стоит. Странно. Тут все подозрительно. Кто-то нашел идеальное местечко. И это Симба! Девочки найти. Блин. А, коробка. Ребят. И еще вот это. Тигр, привет. И тут Кайто, победа. 50 монеток.
Так, меня немножко вылетело. Ну ладно, ребят, надеюсь, вам понравился этот ролик. Не забудьте ставить лайки, подписываться. И всем пока!